Итак, всем привет! Сегодня поговорим чуть-чуть об Attack Shark X6 Атака Акула. Сейчас у вас идет на фоне распаковочка, которая не представляет из себя ничего интересного, потому что у нас есть бесполезные еще одни глайды, которые говно, бесполезные грипсы и в целом полезненькая док-станция. Вообще, по факту исключительно ради док-станции эта мышка и покупалась, поскольку док-станция это очень-очень удобно. Просто оставил себе мышку на ночь и ушел. Кайф. Кстати, некоторые люди не понимают, что у них док-станция не работает, у вас просто питание на USB-шник не дано. Это в биосе материнской платы исправляется. И поговорим о мышке. Сразу же поговорим, не знаю, о корпусец. Ну, он твердый, он не продавливается, боковые кнопочки не продавливаются, все кнопочки, все нажимается прекрасно. Ну, это, конечно... Какой холостой ходец. В целом... Тут я вам ничего нового не скажу. Ну и то, что глайды говно, я думаю, вы тоже знаете, что с этой мышечкой не так вот по факту для обычного юзера. Понятное дело, хороший сенсор, хороший корпус, удобная эргономика. На удивление, у меня рука 18, по-моему, сантиметров, довольно большая. И в целом мне мышки мало какие подходят, но вот эта с вот этой вот своей попой мне прям подошла кайфовенько. По минусам сразу хочу, по явным минусам, они про такие, на которые наплевать. Хотя кому-то на них будет наплевать. По поводу док-станции. Док-станция забывает настройку подсветки. Сейчас подсветка выключена. После выключения компа она забывает, какая у нее была подсветка, и слепит разноцветный. И каждый раз приходится брать и нажимать пальцем, чтобы она выключилась. Это неудобно. Более-менее критичным минусом глайды прям просто здесь отвратительные. Это просто кусочек, какой-то ламинированный картон. Уж не знаю, что это конкретно такое, но пользоваться этим можно, но не нужно. Я поставил нормально, здесь вот это говно уже налипло, потому что здесь дофига клея осталось. Самый главный минус, я вот когда чуть-чуть кликал, вы, наверное, услышали, что-то скрипнуло. Это скрипнуло LKM. LKM здесь периодически просто включает какую-то скрипаторию и скрипит просто при каждом нажатии. Вот. Кстати, поднимаю, не слышно, на столе есть. Короче, скрип ужасный. Надо посмотреть, что там скрипит. Давайте глянем, что там скрипит. Это у меня вот Миджа сникер. Ну ладно, не сникер, просто Миджа. Конкурс изобретений. Как он открывается-то? Нет, в другую сторону. Блять, сила есть, ума не надо. Снова отрывать глайды. Надо было бы, наверное, пакетик какой-нибудь взять, чтобы их туда налепить. Наверное, аккуратненько. Хотя я и аккуратненько. Стоп, верхние не надо отлеплять? Верхние не надо отлеплять. Но под нижними, я криво налепил. Ладно. Под нижними точно были болтики. А что, оно только на 2 болтиках держится? Ёб твою мать, отдай сюда. Кто-нибудь туда. Положись, отлепись. Все приклеилось к пальцу. Ёб твою мать. Опа. Опа. Так, центр кадра у вас где-то на тёлке. Поэтому я буду на тёлке. На вот этой. Подобрал нужную биту. По поводу софта, кстати, софт удобный. Хотелось бы точной настройки вот этого светодиода, или чтобы можно было выключить, но такого не дано. Кстати, я не понимаю, он же не может держаться на 2 вот этих винтиках. Я думаю, не может. Но что я думаю, о том Attack Shark не думает. Они вообще, видимо, мало думают, раз у них, мышка скрипит. Ладно, в целом, понятное дело, что бюджетная. Да ладно, она удобна. Но мне кажется, что она чем-то должна быть закреплена спереди. Иль де Боте. Не знаю, что это. Но я думаю, нам подойдет. Я что, ее включил, что ли? Выключить. Надо еще, наверное, как-то постараться шлейф не оторвать, да?
светодиода сверху. Хотя, может его просто выключить? А, ну, тогда... Но мне кажется, там есть какой-то болтик-то сверху. Не, нету. Так, вот шлейф довольно длинный, удобненький. Так. Надеюсь, не влез особо далеко из кадра. Ни хера не вижу на такой дистанции, как его мне отключить. Зеленые миклики красивые. Так. А, ну просто я понял. Ага, вот так вот. Опа. Так, ну и в целом, вот если интересно, не знаю, что здесь может быть. Ни хера не видно. PAV 3395 Pro написано. А вам еще хуже видно на камере. Нет, я вот даже без очков не прочту, и у меня их сейчас нет. Мне кажется, что вот эта деталька скрипит. Она еще здесь почему-то гораздо шире, чем здесь. Она здесь и паз для нее другой. Мне, наверное, вот эту надо их снять. Да, она, скорее всего, там закреплена. Так, это... Блять, это вообще саморезы. Кини. Их, наверное, вправо откину. Бля, а расфокус жесткий, да? Или нет? Мякушка, кстати, прикольно. Можно, кстати, свои мякушки наложить. Но мне мою мякушку жалко. Оп. Так. Что-то, как это достать-то теперь? Вот так вот. Опачки. Хлыщ. Кто, кстати, тут у нас стоит? Да хер его знает, кто это. Хуйня какая-то стоит. Нихуя. А это кто такие? Ладно, неважно. Кстати, вообще нахер отключил эти кнопочки. Так. И вот наша виновница. Так вот, на центр. Вот так я ее сейчас достану. Угу. Достану, блядь. Что я вообще сейчас открутил? Что мне это дало? Хотя можно как-то оттуда вытащить? Ну. Баранки гну. Что это, блядь, так твою-то мать? Как тебя вытащить, ебучая кнопка? Все, вытащил я. Так. Вот что у нас получается. Ну тут, блядь, и система. Что можно подпилить, в принципе? Попробовать. Можно попробовать подпилить вот тут два уголка. Можно попробовать вот эту штуку подпилить. Блядь, а не будет жесткий вобл из-за этого? Может и будет. Кстати, естественно, с продавцом я связался и, естественно, нахуй пошел, потому что заказывал не с Али, потому что на Али было дороже, а с Озона. А на Озоне продавец в игнор, Озон говорит, я нихуя не могу сделать, я вообще, блядь, никто. Ну вот и все, блядь. 800 рублей мне вернули за мышку. И ебись с этим как хочешь. Так. Что ее, блядь, заставить-то, блядь, скрипеть, чтобы понять, что скрипит? Вот сейчас буду думать, что скрипит. Короче, я довольно вандально подпилил вот эту хуйню. Пилочкой обычной вот такой вот. Она очень хорошо здесь все сдирает, и она маленькая, можно подлезть. И вот этого бро я тоже чуть-чуть скруглил, подпилил. Посмотрим, даст ли это хоть какие-нибудь плоды. Если плодов не будет, я забью хуй и закажу новую мышку. Как говорится, взобраться на гору может любой, а спускаются с горы лишь единицы. Собираем обратно.
Вошло. Ебать, она теперь у меня летает, конечно. Так, ну до сюда не доходит, закусить не сможет. Этот тоже закусить не сможет. Окей. Так. Закручиваем ее обратно. Удобно, кстати, что вот моча хоть в голову не бьет людям, и они все делают... Блять, хотел сказать одним торксом. Ну тут звездочка. Кстати, хотя обычно в технике всегда торкс. Ну ладно. Делают все под одну биту. Блять, я не могу вставить. Насадил. Опа. Я походу разъебался своими усилиями. У меня прокручивается он просто как хочет. Но думаю, похуй. Главное, чтобы не выпало. Так, окей. Ставим аккуратненько. Тут пазик есть же, надеюсь? Конечно, пазик, блядь. УАЗик, ёпт. Давай, залази. Тут, сорян, не покажу. Надо было приближать к своему лицу. Но в целом оно сейчас у меня, блядь, еще выпадет, пока я натыкаю. Так, надо понежнее вкручивать саморезы вместо болтов, потому что они немножечко пластик разъябывают. Просто оп. Все, до минимального усилия. Опачки. Мне, кстати, нравится. Она внутри очень аккуратная. Не нравится только, что она, блядь, бракованная нахуй приехала. Так, все, без усилий. Просто. Опа. Прям совсем без усилий. Не то, что типа, ах, прям вообще вот. Просто пока само идет. Идет. Само не идет. И ты не иди. Я не помню, как шлейф был. Я вспомнил, как он был. Кстати, вот пока боковушки закручиваю, я что вспомнить-то хотел? Боковушки здесь охеренно расположены. И я, уж не знаю, что у меня тут за палец, я всегда... Ну хули, блядь, что за палец толщиной с мышку. Всегда мискликаю на всех мышках и нажимаю на боковые кнопки. С этой формой я не нажимал на боковые кнопки. Это прям кайф. Сюда. И вот так вот. Ничего не вижу ни я, ни ты. Мы с тобой в равных условиях. Почти что. Засунуть в дырочку всегда было непросто. А засунуть в дырочку мыши — это вообще для эстетов. Кривость-накость вроде засунул, в принципе. Просто собрать аккуратно, не сожрав этот шлейф. Опа. А, ну она как-то, знаете, как этот, как ПМ-ка. Ну, блядь, почти. Это нахуй ровнее. Я не сожрал шлейф, нет, не сожрал. Это кушать, знаете, хочу, думаю, сейчас съем его нахуй. Такс. Закручиваем эту залупу. А, ну чё я, блядь, удивляюсь, здесь тоже саморезы. Такс. Ебать. Кстати, зачем вообще этим всем мышкам, типа донгл, который прячется в попу, если донгл может быть просто сразу встроенным в док-станцию? Типа, если док-станция отрыгнет, так ебать, сделайте нормальную док-станцию, чтобы она не отрыгнула. Ну ладно, если он остался, я вам скажу. Если он пропал, значит все охуенно. Всем пока. Баю-бай, баю-бай!